ночь не спала. Понимаю. Это значит, Хикари, ты любишь меня. По-настоящему. Что за выражение? Да быть того не может! Стоять, глупая девка! Хватит дом рушить! Анифилм.тв представляет спецкласс А. Анифильм желает вам приятного просмотра. Любовь, странности. Доброе утро, Хикари. Доброе утро. Что с тобой? Да все нормально. А его все еще нет? Его, то есть Кея? Да, похоже, нету. Эй, Хикари. Что-то случилось? Откуда знаешь? Да по тебе и так видно. Не знаю, самой интересно. Интересно только, интуиция? Хикари, Кей тебя как-то обидел? Мне можешь рассказать? Ну, знаешь... Да, ведь Такисима странно себя ведет. Сказал, что я его по-настоящему люблю. Я тебя понимаю, Хикари. Забудь все, что Кей сказал. По-настоящему, да? Кей наконец раскрылся, а? Хикари, Кей тебе противен? Нет, совсем не противен. Значит, ты его любишь? Ну, нравится, но совсем не так. Мне все в нашем СА нравятся. Акира, Тадаси, Рю, Дзюн, Мегуми и Такисима тоже. Всех вас люблю, ребята. Хикари. Знаешь, Хикари, одна ты только Кей по фамилии зовешь. А? По фамилии? Он особенный? Конечно, нет. Такисима. Все в порядке, Кей? Кей сильно обжегся? Да ладно, это же Кей. Точно. Кей, это нипочем. Как только терпишь. Нет, ничего страшного. Прости, Такисима. И правда странно. Я одна к нему так обращаюсь. Прости, это моя вина. Да забудь уже. До завтра все заживет. У тебя и правда трудности. Так, я стану твоей правой
вчерашнего. Это не так. Я хочу, как и вы, звать его по имени. Милый Кэро. Милый Кэра? Милый Кэро, открой ротик. Хикари, что на тебя нашло? Может, лучше отдохнешь? Да ты что, Кэро, все путем, Кэро. И сама не пойдешь? Отнесу словно принцессу. Спокойной ночи, милый Кэро. Все нормально к нему обращаются, почему только я не могу? Милый Кэро, блин. И почему я всегда зову его Такисимой? Хикари, почему ты ее по имени не зовешь? Это очевидно. Как можно понебрасывать соперником? Да, все так. Если честно, сначала я звала его Такисимой, чтобы разозлить. Я такая злая. И от этой дурацкой привычки мне уже не избавиться. Не получается. Точно. Надо размяться. Кабельное тюи. Кекс. Кассира. Не думала, что будет так трудно. Неудобно уже по имени его звать. Что в имени? Почему не могу? Неужели глубоко в душе я ненавижу Такисиму? Господин Кей, с вами все в порядке? Зачем ты приехал, Аой? Слышал, вы поранились, господин Кей. Я испугался и помчался сюда. Ваша безопасность для меня все. Теперь мне уже легче. Аой, сколько еще будешь в Японии? Пока вы не вернетесь со мной в Лондон. Настырны, а? Приказы президента не обсуждают. Думаете, вам удастся? Господин Кей. Да. Собираюсь выполнить намеченное. Может встретиться и обсудить? Чем быстрее, тем лучше. Так, сегодня не оплошаю. Отбрось лишние мысли. Просто назови его имя. Доброе утро! Ки-ки-ки-ки-ки. Тут никого нет. А, ты все же здесь? Выглядит таким усталым. В школу ходит, семейное дело двигает. Будто этого мало. Еще и мне часто помогает. Сколько раз меня спасал. Похоже, теперь я готова. Хикари? Кей, нет, то есть часы. Смотри, время вставать. Типа того. Отвечай, Хикари. Какое порядковое число после триллиона? А? Чего так сразу-то? Просто отвечай, пожалуйста. Квадриллион? Кто был шестым императором Хань в 157-141 году до нашей эры? Китей. Какой витамин составляют филохиноны и менохиноны? Витамин К. Тогда, что стоит перед Такисимой?
молодец. Кей. Кей. Не стоит заставлять себя, особенно после стольких лет. Хикари, можешь звать меня Такисимой? Хорошо. А то твое имя все еще трудно выговорить. Это все из-за романтических чувств ко мне, верно? Говорила же, что нет. Абсолютно невозможно. Не уверен в этом. Может, убедимся лично? Пошли завтра на свидание. Озвучено для бесплатного просмотра. Сайт anifilm.tv. И зачем ты меня сюда притащил? Не хочешь прогуляться на свежем воздухе? А что со школой? Записал как внеклассные занятия. Ребята, А ребята в школе. Внеклассные занятия только для нас. да о чем ты думаешь? О том, что вчера говорил. Проверяем твои чувства на свидании. Что сказал? Проверяем? Ясно. Если так, я принимаю твой вызов. Проясним раз и навсегда. Покатаем шарики? Боулинг? А рука зажила? Уже все прошло. Ага. Под видом свидания хочешь соревноваться, да? Ладно, поехали. Так, страйк. 300 очков. Твоя очередь. Тогда я бросаю. $320 очков. Я победила. Я не проиграю. В этот раз победа моя. Какая буква латиницы идет после Джей? Кей? Проклятие. Хикари! Все нормально, Хикари. Все отлично. Что это? Что-то ничего у меня не выходит. Почему так? Думаю, уже пора. Для чего? Для этого. Это же... Братья Фанкью выступают в соседнем зале. Хочешь пойти? Правда? Всегда хотела. Пошли. Спасибо тебе, Такисима. Это значит, Хикари, ты любишь меня по-настоящему. Пойду попить куплю. Это там твой парень стоит? Нет. Что за красавчик тебе достался? Нет. Он не...
Мама просто соперник. Если это чувства, они не романтические. А что значит романтические? Сейчас будет удар. Так здорово, верно? Хочу ли я такого с Такисимой? Кей, милый, не надо. Люблю. Что за изврат? Нет, конечно. Значит, ты настаиваешь? Таков приказ господина. Ты ведь понимаешь, что это значит? Конечно. Что же надо принять решение? И как? Понравился тебе матч? Это... Она на него даже внимания не обратила. Что с тобой, Хикари? Скажите кто-нибудь. Что же это за чувство? Прости меня. И забудь мои слова. Романтические чувства меня не волнуют. Хикари, я не могу больше причинять тебе такую боль. Да нет для меня никакой боли. Тогда что же есть? Но... Что мне сделать, чтобы вернуть все как было? Простишь ли, если буду молить об этом? Вот что. Так вот, что это за чувство. Кей. Кей. Наконец-то я поняла. Я не зову тебя по имени, чтобы не умереть от любви. Кей. Знаешь, я... Твой телефон. Да. Ответь. Нет. Мне отойти надо. А ты ответь. Потом закончим. Привет, это Тадаси. Как у вас там внеклассные занятия? Интересно стало? Ясно. Я люблю Такисиму. Вот теперь мне гораздо лучше. Надо только Такисиме дать понять. Не плачь ты, Тия. Он о себе думает, как все мужики. Сам во всем виноват. Знаю я, но я его люблю. Знала ведь. Кто влюбился, тот и проиграл. Проиграл? Влюбился? Проиграл? Хикари, о чем ты только что говорила? Я еще не проиграла, так? Не думай, что победил, дурень. Дурень. Спасибо за вечер. Пока. Его подобное уже давно не удивляет.
знает. Так что это было? Это уже слишком. Только... Хикари, твои чувства принимаю с радостью. Перевод на русский Холлов и Грилли. Для вас озвучили Project One и Медина.